О, вот так у нас выглядит поход к бабушке. Фонарь на лбу, ребенок на коляске. У меня вот эти продукты. Бабушке гостинцы, хлебушек. Да, и булочку. Да, дочь, я знаю, что тебе не очень нравится наша прогулка в снег и в стужу. Но скоро мы доедем до бабушки. Слава Богу, она с нами осталась. Не знаю, насколько ее хватит в таких условиях. Что это такое? О, это ориентиры нашей церквушки. Едем, а эти приехали. Смотри, какое невероятно приятное ощущение в темноте увидеть свет окошек. И знать, что там родной и близкий. Наша деревенская идиллия. Я буду сейчас готовить хлеб. Горит печка. Бабушка там с дочерью разбираются.